касается Валентин Антонович, специалист оптического оборудования Макрохим. Здравствуйте. Зовут меня Валентин. Я представляю компанию Макрохим также. Ну, на самом деле, много кто говорил здесь о э, патогистологии, да, судебке и все прочее. но основная да, задача, э, потому что э, На самом-то деле, очень важно для патогистолога и экспертов это, э, скажем так, сделать правильную правоподготовку. Да? С чего это мы все начинаем? Начинается все, вы... Сейчас, можете... начинается все с того, да, что нам в морг дали куда пришло, пришел образец. Для этого с этого начинается вся работа. Нам нужно что сделать? Нужно сперва зафиксировать образец зафиксировать образец, приготовить его, использовать, скажем так, микротомы или филостаты, да? дальше нужно его окрасить и сделать из него образец. Да? И после чего, собственно, патогистолог или гистолог сможет уже сделать заключение, то есть, что делать заключение. Вот, собственно, картинки, да, у нас изображен пациент, который пришел к врачу и говорит, что мне дальше делать. Начинается все с подготовки материала. Для этого мы сотрудничаем с компанией французским производителем хиджета. Они производят полностью весь спектр данного оборудования. Это есть холодильные камеры, секционные столы, инструменты и специальная мебель для этих задач. Собственно, с этого и начинается да, то есть работа с препаратами. Как видим на картинке, да, предыдущего вот изображены полностью все системы холодильных камер. Они есть как одно, два, трехместные, пятиместные и комплектуются под задачи. Да? То есть все зависит от потока, сколько в судебке есть мест для данного оборудования. Соответственно, есть не только стандартные камеры, да? есть специальные камеры для там, игровых и прочих так сказать, инструментов. Дальше. Есть холодильные столы это не просто э, обычно проводится проводятся в а есть стрелы именно с охлаждением. Э, зачем вам это? А вы не работаете с этим, не сталкивались? А зачем это? Для того, чтобы охладить именно сам материал, да? Что, что, задница? Ну, в принципе, для этого тоже. А а, ну, смотрите, одну э, плоскость охлаждают, это, это, это наше украинское это, производство да, столы, да, специальные столы, они охлаждают действительно вот полностью все тело. Этими и славится компания «Фикджет». Я вам отвечу. Дело в том, что климатические зона есть лежатка, этот круг должен быть на холодном столе, он а больше просто будет лежать. Все, очень просто. Спасибо дальше. Дальше. Собственно, дальше есть еще транспортные тележки, да, то есть это интересно. И, э, то, что... И, собственно, аксессуары, да, то есть э, нашего украинского производства. Э, собственно, аксессуары, да. Э, все холодильные стеллажи, что, например, украинского или российского производства, они они оснащены мойками и прочим оборудованием. Столы хиджета, они имеют эти аксессуары в своем составе. Рабочая станция для вывески, я надеюсь, это... Рабочая станция для вырезки это именно место, где работает патоморфолог. Они имеют и освещение, то есть там можно поставить ту же гистологию, то есть микротомы. Это все располагается на рабочем столе. К ним подключается мойка и водоотвода. Собственно, есть лампы для проведения вскрытия. Собственно, есть инструменты да, для AutoC и прочего Дальше. И на самом деле вот э, кто-то спрашивал, зачем все это, да? Если вернуться, Наташа, знаете, следующий э, Если вернуться, например, в Францию, да, то есть в Лионе, э, у них вот, собственно, стоит полностью такой центр судебно-медицинской экспертизы. Это ответ там, специалиста, который заговорил, зачем это. Собственно, следующий слайд, это вот в России, в Дмитрия Гащева имени в Москве имени тоже стоит аналогичное оборудование, полностью оборудован судебный медицинский центр, таким вот, как видите, есть и тележки, есть и холодильные столы, и станции мойки. Это врачева. Это в Москве врачева. Детская иммунология Дмитрия Гащева, Москва. Я могу представить оставить, потом, потом мы туда даже можем привести вас, показать, они поддерживают. Наш <coughs> Засобы, скажем так, средства защиты, то есть всевозможные перчатки, халаты. И на самом деле вот, собственно, изображена станция фиксации скажем так, препарата, да, то есть с камерой, с документацией, всевозможным там 3D изображением. Что? Можно делать это на самом деле просто фотоаппаратом, но вот, не знаю, как это в Европе, да, ты же, например, в Японии и в той же, например, Франции, это все систематизируется, есть базы, <посылес> где это все. <просылес> <проделать, что здесь> <просылес> <деньги>. <просылес> <просылес> ну, скажем так, да. Мы представим качественное оборудование, Спасибо, и вы поэтому... <просылес> <как> <выживаете? просылес> станция подготовки препарата, залитого Вот много сегодня говорили о слайд, по поводу микротомов, да? что препараты готовятся на микротоме, Замораживающий микротом Собственно, был изображен только что его, собственно, микротом в работе для станции ПОТА. Патер... Криостаты, следующий, да, то замораживающий микротом. Дальше гистологическая обработка идет у нас. Подготовка препарата это окрашивание. И, собственно, в конце всего этого дела, да, то есть начиная от первого препарата и заканчивая, начиная от образца и заканчивая последним, это уже самым гистологическим препаратом. Вот эта станция дает возможность вам получить уже образец, который можете исследовать на микроскопе. Вот, собственно, микроскоп системы фотодокументирования. Да, ну и, собственно, вот полностью вся гистологическая лаборатория, которая оборудована оборудования СМИ себя. Спасибо. Огромное спасибо вам. Спасибо вам большое. У меня был один вопрос. Я как начальник областного дрона не интересует, нигде мы не можем приобрести металлические носилки. Нормально, нигде нет. Вы производите металлические... или продаете? Я, я надеюсь, что я вам этот ответ может дать мой коллега, это Демьян Юрий. Его презентация будет после моей. Спасибо. Э, Спасибо большое. Да, Спасибо. Вопросов нет. Да. Я предлагаю...